Ну, в общем, моя движуха продолжается. Вот эти поршеньки там торчали, блин. Вот эта пиздюлина летает за 1 секунду 150 раз туда-обратно. Качает воздух с топливом, блин. Мотает километры на кардан, блин. Педали целка, блин, тут поджарилась немножко. Вот она, блин, тут. Вот. А вот это вот китайский подъебон называется. Видите, пружинки нету, блядь. Клапаночки, блядь, должны быть все нормально. Это маслоотражателки, блядь. Кто-то сюда уже лазил, свой нюксувал, блядь, в этот двигатель. Ну ладно, в общем, я дам пососать инженеру, который двигатель в Россию привез этот. Вот у него, блядь, будет супер дышалка, пыхтелка, блядь. Будет, дай бог. Конденсатор масляного пара, бля. Это все пойдет через фильтр. Это чтоб мочалка не залетала. Вот, дурачки, не ставьте никогда такой фильтр. Он насквозь просвечивает, блин. Это чтобы, блядь, этот, блядь, как его, уебать двигатель на 2 гонках. Так что, кто из вас ставит такие фильтры, блядь, вы неграмотные двоечники, блин. Идите по новой учиться физику и все остальное, блин. Вот, масляная пыль, когда она остывает, она должна через это залетать сюда, через эти клапана, блядь, и выплевываться там в глушитель, вот. Для двоечников. Вот, это чтоб мочалка не залетала туда внутрь. Вот, сейчас вот поршенечки, вот эти вот поршенечки. Будем их делать. Вот, вот так вот. Вот он, блядь, новенький пришел. Хорошее качество, кстати, нормальное. Вот. Где там, блядь? Ну давай камеру на. Сейчас. 0,25. Берем наждачку и делаем из этого поршня китайского, почти японский.